Она уснула во время процедуры, и, наверное, она чуть-чуть лунатик. Она говорит, такой у тебя классный получается массаж лица. Самое смешное, это если клиент хочет чихнуть. И она пам! Вылетела. Она такая лежит, и потом так чих начинает садиться. Настя Выговская, лишмейкер, устанавливает связь между ресничками и новым айфоном. Все клиенты, ну, девушки, которые приходят на наращивание ресниц, у них основной запрос – это надо такой сделать кошачий взгляд. И, ну, как бы есть, когда это не для всех актуально, да, ну, как вы хотите, я хочу вот такую кошечку, там, стрелочку, ну, как бы, ну, окей, угадай сам, что ты хочешь, ну, короче, хочет вот именно кошечку, стрелочку. Есть глазки, когда не совсем можно делать самые длинные ресницы на край, потому что глаз сам по себе вот такой, то есть он уже вниз опущенный, и если ты поставишь сюда еще длинные ресницы, ну, нарастишь, то оно, получается, как опустится еще больше, будет такой взгляд грустного песика, да, грустной кошечки, ну, такой совсем прям печалька. Смотрели этот мультик, там, где есть печалька? Ну, вот как-то так. И тут самое интересное заключается в том, что это надо клиенту объяснить, ну, как бы, что, ну, как бы, вот именно вот эту кошечку вам нельзя делать, потому что у вас будет не кошечка, а такая грустная кошечка. Мне один раз девушка говорит, ну, говорит, мне нужен новый iPhone, и, говорит, я хочу вот у мужа просить новый iPhone, мне надо максимально такой печальный взгляд, чтобы я, говорит, выглядела грустнее. Говорит, такой, типа, жалкий. Это было очень смешно. А вот, ну, как бы вообще с этими печальными взглядами сложно, это надо объяснять клиентам. И, ну, как обычно, продезинфицировали ручки. Подходишь к клиенту, сначала показываешь на себе, не понимает. Говорю, окей, говорю, давайте, говорю, покажу на вас. Я вот просто так говорю, ваш глаз выглядит вот сейчас так, а будет вот так. Говорю, вы хотите так выглядеть? А, нет, так я хочу стрелку как сюда, как бы поднимать. Вот, ну, тогда, соответственно, говорю, если вы хотите, чтобы ваши глазки были открыты, то нам придется делать взгляд, ну, совсем по-другому и делать его более натурально. Тоже не утяжелять, а наоборот поднимать и открывать. Короче. На самом деле, да, это что в наращивании мы же не делаем все одной длиной, одним изгибом, мы все моделируем, подбираем, строим схему на глазу, чтобы максимально глаз сделать натуральным, естественным, открытым, красивым, не утяжелить. Ну, иногда бывает клиентов запрос, говорит, мне, говорит, надо драматичний погляд. Каже, чим драматичніший, тим буде краще. Окей. Говорю, давайте, говорю, драматичный, но насколько это возможно, чтобы это было, ну, прям не совсем такой грустный песик. Да, ну, добре. Но драматично, щоб я виглядала такий драматично-театральний взгляд. Короче, это было смешно. Слушай, подпишись, а? У меня была прикольная история, я сейчас вам расскажу. Клиенты засыпают во время процедуры. Ну, как бы процедура проходит лежа, с закрытыми глазами. И у меня была такая ситуация с клиенткой. Она уснула во время процедуры, и, наверное, она чуть-чуть лунатик. Она такая лежит, и потом так чик начинает садиться. Думаю, блин. Я быстро убираю лампу, так вот стоит лампа над головой. Я быстро убираю лампу в сторону, она такая села и сидит так вот с закрытыми глазами. Я встала, думаю, блин, что она сидит? Смотрю, глаза не открывает. Думаю, окей. Села, ну, я сзаду сажусь, и так я так аккуратненько за плечо назад, она такая ложится, все, как бы просыпается, ну, уже когда закончилась процедура, просыпается. Я говорю, вы помните, что вы вставали? Она говорит, а нет, говорит, ты мне сама, говорит, вставай, говорит, потом, говорит, ложись, я тебе буду массаж лица делать. Я говорю, массаж лица? Она говорит, такой у тебя классный получается массаж лица. Я говорю, блин, говорю, вообще вас не трогала. Она говорю, ладно, окей, ложись, типа. Ну и достаточно часто клиенты во время процедуры, когда засыпают, они как бы, ну, наверное, не очень комфортно спать в чужой атмосфере, в чужом месте, такой, типа, знаешь, и ты с пинцетами успеваешь только руки так вот быстро убрать, потому что, ну, ты так, это ж, ну, Андрей видел, такие маленькие тоненькие пинцеты, они очень острые, они возле глаз, они прям возле глаз, и тут малейшее движение, и такой вот, и ты только быстро руки убираешь, чтобы ничего не произошло, ну, как бы, слава богу, все окей, без травм, за все 11 лет все прекрасно, но
Иногда бывает такое, что страшно этого момента, когда они так резко вздергиваются от перепуга. По физиологии у тебя глаза полностью не закрываются, да? Есть люди, которые спят с открытыми глазами. Ну, и такие люди есть, женщины, они приходят на ресницы, на наращивание, и вот она лежит, и ты понимаешь, у нее там маленькая щель. А у нас очень важно во время процедуры, чтобы глаза были полностью закрыты. И ты как бы для того, чтобы глазки закрыть, немножко прижимаешь веко и подклеиваешь с нижнего ряда реснички к патчу. Такая тут наклеечка стоит, которая изолирует нижние ресницы от верхних. Мы приклеиваем для того, чтобы как будто бы как силой закрывать глаз. Ты так вот делаешь, потом еще мы ставим сверху мокрый холодный патч, для того, чтобы она максимально могла расслабиться и не пытаться его открыть, потому что глаза должны быть во время процедуры закрытыми. Самое смешное, это если клиент хочет чихнуть. Когда она чихает, что происходит с ресницами? Минимум одна вырывается. Депиляция происходит, да-да-да. Потому что она так и так пам! Вылетела. Это тоже прикольно. Прикольная история. Блин, да у меня просто, наверное, у меня такой целевой аудитории нет, абсурдно, если честно. Я просто такие метлы не делаю, поэтому ко мне такие не приходят. Я думаю, вы же мужчины, вы должны это понимать, да, когда идет девушка и такая, такой шифер нарастила себе, такой, чтобы видно было, за что деньги дала. Да. Кстати, да, когда-то давным-давно приходили такие девочки, они такие яркие из тех румунских сел, студентки, і от вони такі, щоб було точно видно, що я маю гроші, щоб я можу собі дозволити зробити ресниці, так, щоб було видно, за що їх заплатила. Так, от, щоб зразу з тої сторони пішохідного моста. Это было смешно. Да, мы все равно не удовлетворить, у меня не получается удовлетворить этот запрос, потому что для меня это кажется дичью. И... Раз у меня была ситуация прикольная, это тоже еще когда все это только начиналось. Девочка, все ресницы, которые выпадали, она их собирала в ладошку и принесла мне через месяц. Она такая говорит, лицо, все, похоронный марш. Я говорю, боже, что случилось? Боже, это таке вообще, Настя, просто труба. Кажи, що? Каже, я не знаю, як тобі це сказати. Говорить, але ти подивись, вони випали разом з моїми. Я говорю, так це нормально. Ні, це не нормально. Там, каже, вже точно, каже, всі випали, наращувати нема на що. Говорю, так вони випадають, ростуть нові. Ні, вони не ростуть, вони з корнем випали. Каже, я бачу тут цей корінь. Каже, все, до побачення, клейте більше не буде ні на що. Вона їх так дуже тщательно собирала. Один раз теж так дівчинка собирала, принесла, каже, так цілу ту, спічечний коробочок цих рісничок, пучків принесла мені, каже, а якщо, каже, ви мені ці же приклеїте, каже, буде дешевше. Є мужське наращування. Я вас приглашаю. На самом деле в Украине это пока есть только на формате чемпионатов. Есть еще чемпионаты по наращиванию ресниц, где приезжают лэшмейкеры, и они между собой соревнуются. Есть очень много технических критериев, это очень интересно. У меня есть первое место за мужское наращивание. Сложность заключается в том, что, девчонки, они на самом деле привыкшие, да, к каким-то манипуляциям с лицом, с глазами, что-то нам постоянно где-то делают, а мужчины не особо. И вот такие приходят мужчины, то есть это не сладенькие, они все классные. Да, в рубашечках, там, с бородой, все клево. И ложатся на процедуру. Процедура проходит лежа, длится 2 часа с закрытыми глазами. Вы себе представляете, через минут 10 все начинают спать. И храпеть. Еще самое главное в этот момент, нам не ржать, потому что это очень весело, когда, ладно, один мужчина храпит, а когда их там 50, хор мальчиков. Короче, моему, когда я делала фотографию в конце, то есть ты делаешь фото до и фото после, когда я делала свои модели фото после, он и так, он такой прям позирует, такой весь, он говорит, классно, я говорю, очень классно, прям вообще супер. Потом, когда он подошел к зеркалу, самое интересное было, а где ресницы? Говорит, их не видно. Я говорю, так в том-то и фишка, говорю, что до и после не отличишь. Говорит, блин, я думал, сейчас тут будут ресницы цветные или еще что-то, но так не было. Короче, получилось прикольно.
Слушай. Слушай. Слушай.